하나님께서 굉장히 사랑하시고 또 기뻐하시고 또 굉장히 하나님께서 막 이렇게 자랑하실 수 있는 그런 사람이 성경에 좀 많이 있습니다. В Библии написано о таких людях, которых Господь действительно радуется, которые Он любит, которые Он действительно бы хвалил бы их. 제가 다른 데 가면은요. 우리 교인들 가운데 자랑하고 싶은 사람이 좀 있겠죠. Когда я в другие иду, например, в церкви, конечно, есть такие люди, которые я бы хотел похвалить, наших прихожан. 물어보지도 않았는데 자꾸 막 자랑하고 싶고 막 그런 사람들이 있습니다. Даже есть такие люди, которые даже не спрашивая о них, я хочу похвалиться ими. 저는 하나님 마음에 드는 사람이 되기를 위해서 계속해서 그거를 제일 많이 기도하는 것 같아요. Я очень молюсь для того, чтобы Господь действительно, чтобы понравился Господу. 제가 만약에 옛날 같으면은 내 개인 기도 제목이 굉장히 많아요. Если бы раньше у меня было бы очень много своих личных тем молитв. 저에게 이제 필요한 것도 되게 많고요. И также очень много таких вещей, которые бы мне нужно было 그리고 бы. 또 억울한 것도 되게 많아요. И также такие есть вещи, которые вот такие 그리고 несправедливые 좀 вещи. 해결해야 될 문제들도 좀 많이 있습니다. И также есть много таких проблем, которые нужно разрешить. 근데 그런 거 기도 하나도 안 합니다. Но о таких вещах я вообще даже не 아예 молюсь. 이제는 이제 생각도 안 해요. Вообще даже я теперь даже не думаю об этом. 저는 오로지 그냥 하나님 마음에 드는 사람 되게 해주십시오. 그 기도를 주로 합니다. Я в основном только молюсь о том, чтобы понравиться просто Богу. 오늘 우리 이제 다윗에 대해서 좀 살펴볼 거예요. Сегодня мы с вами рассмотрим о Давиде. 이 다윗을 하나님께서 얼마나 기뻐하셨는지 또 Давид, 얼마나 하나님께서 이 다윗을 사랑하셨는지 우리가 오늘 말씀을 보면은 알 수가 있습니다. через слово мы можем увидеть, насколько Господь радовался, насколько насколько Он любил Давида. 오늘 우리가 읽은 사무엘하 7장 1절로 5절. Сегодняшнее Писание, 2 Царство, 7 глава, с 1 по 하나님 5 마음에 стихи. 들었던 사람 가운데 아브라함이 있습니다. Бог также любил, получается, и Авраама. 그리고 하나님 마음에 들었던 사람 가운데 다윗이 있어요. И также был по сердцу Богу, это был Давид. 아브라함에 대해서 요한복음 8장 56절에서 얘기하고 있고요. Об Аврааме говорится Иоанна 8:56. 다윗에 대해서는 사도행전 13장 22절에서 얘기하고 있습니다. О Давиде говорится Деяния 13:22. 저는 이 성경 구절을 하나님 앞에 아뢰할 때가 되게 많이 있습니다. Есть часто то, что я вспоминаю эти места Писания перед Богом. 이 아브라함을 하나님이 어느 정도로 기뻐하셨느냐? Насколько Бог радовался Аврааму. 내 친구다 이렇게 말할 정도로. Он сказал, что он мой близкий друг. 제가 우리 성도들 또는 심지어는 렘넌트들 또 나이 드신 분들 보면은요, 정말 믿음이 좋은 분들은 친구라는 느낌이 들어요. Я даже смотря на наших прихожан, несмотря на то, что они взрослые, например, они то, что в своем возрасте, я так чувствую, как будто они мои как друзья. 여러분 진짜로 기도 24를 누리면은요. 남녀노소가 상관이 없어. Действительно, если вы будете наслаждаться молитвой 24, тогда тут уже нету разницы в возрасте либо в пола. 남녀노소 알아? Пол, да, 남자, мужчина 여자, либо женщина. 예. 그리고 기도 24를 누리면은요. 동서고금 알아? 동양, 서양, 옛날, 지금. И даже если наслаждаешься молитвой 24, тогда вот разницы нету, что раньше или сейчас или потом. 상관이 없어요. Разницы нет. 유대인이나 헬라인이나 로마인 상관이 없어요. Нету разницы и иудеи или там и другие какие-то нации. 흑인, 백인, 황인 상관없어요. Также нету разницы то, что ты белый либо черный или так 심지어는 далее. 공산주의, 사회주의, 민주주의 상관없어요. Также то, что социализм или коммунизм другое, тоже разницы нет в этом. 기도 24를 누리는 사람은 보호자하고 통합니다. Люди, которые наслаждаются молитвой 24, они имеют взаимоотношения с престолом. 그리고 세상을 보호자하고 통하게 해줍니다. И делают так, чтобы этот мир также имел взаимоотношения с престолом. 그래서 제가 우리 성도들 만날 때 우스갯소리로 가끔 이제 그런 얘기를 할 때가 있어요. И иногда вот так просто шутя, я также нашим прихожанам говорю так.
나만 잘하면 된다. Достаточно мне просто делать хорошо. 나만 잘하면 돼요. Достаточно мне просто все 남 делать 핑계 нормально. 댈 거 없어요. Не нужно 그러면 оправдываться. 나만 잘하는 게 뭐냐? А что мне нужно делать хорошо? 다른 거 암만 잘해도 안 돼요. Как бы ты что-то бы ни старался, не 아무리 뭐 получится. 친절하고 예의 바르고 사랑이 넘치고 희생하고 뭐 아무리 그래야 소용없어요 그거예요. Как бы ты ни жертвовал, как бы ты любовь не давал, как бы ты ни старался, не получается. 내가 아무리 사람들에게 잘해주고 친절해줘도요 도움 안 돼요. Как бы я ни был вежливым людям, это не будет в помощь. 나만 잘한다고 하는 것은 기도 24를 말합니다. Говорится то, что я просто должен делать хорошо, это означает делать хорошо молитву 나만 기도 24. 24 속으로 들어가면은요 나머지 것들은 다 하나님께서 나를 중심으로 움직이세요. Если я лично войду в молитву 24, тогда Господь будет двигать все через меня. 그렇지 않으면은요 우리는 염려해야 될 게 굉장히 많아요. Если не так, тогда очень много таких вещей, которые мы должны переживать. 아브라함을 친구라고 얘기할 정도로. Настолько, что он сказал, что Авраам, он есть друг мой. 그리고 다윗은 내 마음에 드는 사람이다. 딱 얘기했어요. А Давид, он сказал то, что Давид, он по сердцу моему. 왜 그랬을까요? Почему вы думаете так? 요한복음 8장 56절에 아브라함은 옛날 구약시대 사람이잖아요. Авраам, вот Иоанна 8:56, можно увидеть, то, что это был человек, который был в Ветхом Завете. 근데 예수님이 지금 얘기하는 거예요. Но Иисус сейчас говорит, 아브라함은 나를 기다렸다. Авраам ожидал меня. 그 예수님 오시기 새카한드막한 옛날에 Это вот получается давным-давно, до того, как Иисус пришел. 나를 기뻐했다. Он радовался мною, говорит. 그리고 나를 즐거워했다. И он действительно радовался мною. 아브라함의 믿음입니다. Это была вера Авраама. 다윗의 믿음을 여러 가지로 얘기할 수 있지만은요. 왜 다윗이 이렇게 하나님 마음에 드는 사람이 됐을까? Можно по-разному сказать, почему это так было. Но почему именно был Давид по сердцу Богу? 다윗은요. 언약궤 사상이 있는 사람이에요. Давид, который имел идеологию Ковчега Завета. 이 언약궤 사상이 뭐냐? Что такое идеология Ковчега 언약궤 Завета? 이제 영적인 의미를 말하는 거예요. Это говорится о духовных вещах Ковчега Завета. 그리스도를 말합니다. Говорится о Христе. 그리고 교회를 말해요. Говорится о церкви. 그리고 하나님의 말씀을 말해요. Также говорится о Божьем Слове. 그리고 하나님의 하나님의 나라 이걸 상징하는 거예요. И также говорится о Божьем Царстве. 다윗은 이거를 어느 정도로 알고 있냐? Давид насколько знал об этом? 요거를 갖다가 복음 24라고 얘기해요. Об этом мы говорим, это есть благая весть 24. 이걸 갖다 기도 24라고 얘기합니다. Об этом мы говорим молитва 24. 하나님이 다윗을 사랑하지 않을 수가 없는 거예요. Бог не мог не любить Давида. 왜냐면 잔악계나 언약계만 생각해. Почему? Потому что он даже когда просыпается, он постоянно думает о ковчеге 근데 Завета. 언약계를 이렇게 이제 네 가지로 설명하기도 하지만은 더 줄여서 얘기하면은요. 언약계는 그리스도와 하나님의 나라 이렇게 생각하면 돼요. Вот так можно расшифровывать как 4 вот это смысла. Но если конкретнее сказать, это Христос и Божье Царство. 성경 전체의 핵심 주제잖아요. Это есть самое ядро, скажем, Библии. 그리스도와 하나님의 나라를 다른 말로는 복음과 전도. Христос, Царство Божие. Другими словами, проповедование, благая весть. 그래서 그리스도를 통한 세계 복음화 이걸 말하는 거죠. И поэтому это есть евангелизация всего мира через Христа. 이 다윗을 하나님이 딱 만났을 때 처음에 다윗 만났을 때 어릴 때잖아요. Когда Бог встречается, получается, с Давидом, когда он был еще ребенком. 양치기 목동이잖아요. Когда он был еще в детстве, когда он пас 지금 овец. 현 상황은 그냥 기껏해 양치는 목동이란 말이에요. В то время, получается, он просто пас овец. 이 다윗을 딱 보시면서 내 뜻을 다 다윗을 통해서 이루게 하겠다. Смотря на это Давида, моя воля свершится все через Давида. 심지어 아브라함은 모든 이스라엘의 조상이 되었어요. А Авраам прям стал, получается, как отцом Израиля. 그래서 예수님도 직접 너희 조상 아브라함은 그랬어요. И также говорится, ваш отец, как Авраам. 그런데 이 아브라함의 후손이라고 하는 유대인들은요. 아브라함을 닮지를 못했어요. Но иудеи, они не могли быть подобными, как Авраамом. 아브라함을 닮았다면은 아브라함이 예수님 기다린 것처럼 유대인들도 그래야 되거든요. Если бы были похожими, как Авраам, тогда бы они тоже бы ожидали бы, как Авраам ожидал Иисуса. 그래서 여기에서
마귀 자녀라는 게 여기에서 나온 거예요. И можно увидеть, чадо дьявола, вот здесь проявляется, Иоанна 8:44. 아브라함의 자손이라고 하는데 실제로는 마귀 자녀예요. Потомки Авраама говорят, но на самом деле они являются детьми дьявола. 한 가지 때문에 그렇습니다. Из-за одного. 그리스도라고 하는 단어 앞에 거짓말하면 무조건 마귀 자녀예요. Если перед словом Христа ты будешь, если обманывать и лгать, это есть чадо 제가 дьявола. 전에 그 얘기 했잖아요. И до этого я вам также говорил. 다른 거짓말은 해도 괜찮아요. Ничего, если вы будете лгать в других вещах. 근데 거짓말할 게 따로 있지. Но вы можете лгать в других вещах. 그리스도라고 하는 단어는 거짓말하면 안 돼요. Но нельзя лгать в слове Христа. 그래서 이 베드로가 예수를 그리스도로 고백해 놓고 금방 그게 거짓말로 탄로가 난 거예요. Ну и даже Петр, он сказал, исповедовал, что Иисус есть Христос, а потом как будто 여러분 обманул. 그렇게 인류 최초로 가장 위대한 신앙 고백을 했던 베드로에게 인류 최초로 사탄아 내 뒤로 물러가라라고 하는 가장 심한 말을 예수님이 하신 거예요. Впервые он исповедовал, что Иисус есть Христос, и потом впервые, получается, ему было сказано: «Сатана, отойди от меня». 베드로에게 모든 응답과 축복을 예수님이 약속했어요. Иисус обещал все ответы и благословения перед Петром. 근데 시간도 얼마 지나지도 않았는데 맞바로 사탄아 내 뒤로 물러가라. 너는 나를 넘어지게 하는 자다. 이렇게 얘기했어요. И также, получается, несмотря на то, что много времени прошло, не прошло много времени, он говорит: «Сатана, отойди от меня, ты обманываешь меня». 여러분 그렇다면은 하나님이 너무나 자부심을 느꼈던 아브라함과 다윗의 중심이 뭐라고요? Даже вот Бог, который имеет чувство достоинства в Авраама и их Давида, какое у них было в сердце такой центр? 그게 바로 복음 24, 기도 24예요. Это есть благая весть 24, молитва 이렇게 24. 되면은 보좌하고 통하게 됩니다. Тогда ты будешь иметь взаимоотношения с престолом. 이 시간을 여러분들이 가지시면 돼요. Вот такое время вы должны иметь. 뭐 다른 사람들은 이거 못 알아듣지만 이제 여러분들은 이제 이거 이제 알아들으시잖아요. 이제. Другие люди могут не понять это, но вы же уже понимаете, что это значит. 저는 올해 제 생애에도 그렇고 역대급으로 되게 덥잖아요. В этом году, и мне кажется, вообще в моей жизни в этом году очень жарко. 그리고 제일 길어요. 이 더운 날이 이렇게 길었던 적이 없어요. И этот период очень жаркий, тоже очень долго идет. 제가 예년에 다른 해에 비하면은 올 여름에는 다른 해보다 최소한 5배 이상은 땀을 더 많이 흘린 것 같아. Мне кажется, в этом году, этим летом, я больше пролил пота, чем когда-либо. 얼마나 얼마나 산에 가면 더운지요. В гору, когда поднимаюсь, настолько жарко прям. 내 몸에 노폐물이 5배 더 많이 빠져나가는 것 같아요. И такое ощущение, как будто в 5 раз больше, получается, все плохие вот через пот вот так выходят. 네, 그게 다 기도하고 연결이 돼 있습니다. Это все взаимосвязано с молитвой. 그래서 이 계속 기도 24 하는 게 저에게는 이제 한때 내가 뭔가 필 받아 갖고 하는 게 아니에요. И поэтому то, что я делаю молитву 24, это не от того, что я какие-то сейчас чувства 보통 имею. 여태까지 세계 교회사의 모든 흐름들은요. 잠깐 있다가 없어졌어요. Или случайно это было. Во всех, получается, в церквях многое что-то было, потом пропало. 솔직히 우리 다락방 운동 속에서도요. 시대 이거 좀 시간표 따라서 이것이 강조되고 저것이 강조되고 그럴 때가 많이 있었습니다. И также в деноминации Дарпам очень много было такого, то, что когда-то в какие-то периоды акцентировалось на это, на другое и так далее. 처음에는 이제 영접이 강조가 됐어요. Сначала акцентировали на молитву принятия. 예수는 그리스도에게 강조가 됐어요. Потом был акцент на Иисуса Христа. 그다음에는 뭐 팀 사역 이런 시대가 있었어요. Потом была такая эпоха, как командное служение. 미션 온 바람이 막 불 때가 있었어요. А потом было такое течение, как миссионерский дом. 그다음에 뭐 집중 훈련 이런 바람이 불 때가 있었죠. А потом было такое, то, что вот 또 뭐 сосредоточенное 캠프 해야 обучение. 된다 그래갖고 캠프 바람이 А 불고요. потом была такая волна, то, что 뭐 нужно 대학 делать кэмп 사역에 바람이 불기도 하고요. или служение там в вузах. 이런저런 바람이 많이 불었는데 다 지나갔습니다. Разные такие течения были, и все прошло. 그러다가 이제 지금은 이제 망대 운동하는 시대가 됐어요. А сейчас, получается, такая эпоха настала, когда мы делаем 그리고 башни. 777 시대가 됐습니다. Эпоха 777 기도 наступила. 24의 시대가 됐어요. Наступила эпоха молитвы 24. 끝입니다. Конец.
더 이상 있으면 안 돼요. А теперь нельзя, чтобы что-то было больше. 보좌하고 통하는 이 시간표는 이제 세계 복음화 때까지 갈 겁니다. А теперь вот эта евангелизация всего мира приходит все ближе, потому что 그래서 теперь 여태까지 взаимоотношения с 30년 престолом. 흘러오는 동안에 있었던 모든 것들은 다 필요한 것들이었어요. И то, что все было в течение 30 лет, это то, что все было нужно. 근데 30년이 흘러왔는데도 그리스도가 거짓말되면은 본론은 오지 않습니다. Но если вот Христос, самое ядро главное, если это будет как ложь, вранье, тогда это смысла нет в этом. 주로 사람의 일이에요. В основном все это было дела человека. 인간 영역에서 일어나는 일들입니다. Все дела происходили в территории 근데 человеческой. 이제는 사람의 일을 가지고는 현장을 살릴 수가 없단 말이에요. А теперь с человеческой силой мы не можем 그래서 спасать места действия. 하나님 영역에 25시가 와야 돼. И поэтому мы должны прийти в Божью территорию, чтобы произошли дела Божьи. 우리가 막 힘을 합쳐갖고 하는 그 능력을 가지고는 사탄을 꺾을 수가 없어요. С такой силой, когда мы вместе там объединим силы, мы не можем сокрушить сатану. 그래서 보좌로부터 오는 힘을 받아야 돼요. И поэтому нужно обрести ту силу, которая приходит от престола. 보좌로부터 오는 힘은 현장에 하나님 나라의 일로 나타납니다. А получается, эта сила проявляется на местах действия, как Божье царство. 근데 알고 보니까는 아브라함도 그렇고 다윗도 그렇고 이걸 잘한 거예요. Ну, можно увидеть то, что и Авраам, и Давид, они делали вот это хорошо. 보세요. 아브라함이 예수님 기다렸다 이 말은 그리스도의 완전 담난 거거든요. Смотрите, Авраам ожидал Христа. Что это означает? То, что он совершенно покончил Христом. 그리고 제가 너무나 좋아하는 마물의 상수리 숲을 도토리 나무 비슷한 거거든요. И также возле, получается, дерева, как дуброва мамри. 오늘 산에 가는데 내 도토리 2방 맞았어. Это вот как каштаны, 그래서 получается, 산 내려올 деревья. 때쯤에는 밤 2알 내 앞에 딱 떨어지더라고요. 다 익은 밤이 막 떨어지더라고요. И сегодня тоже на гору, когда поднимался, это каштан упал на мою голову. 근데 임학을 산림 산에 대한 연구하는 거, 그 임학을 전공한 우리 집사님 한 분이 도토리나무, 상수리나무가 그루터기 나오는데 제일 최적화된 나무래요, 이게요. И то, что дуброва мамри или там каштановое дерево, это, говорят, они очень даже похожи с деревьями, получается, как стервифа и от дуба. 그래서 성경이 기가 막히잖아요. И очень удивительно даже, что написано в Библии. 여러분 잘 한번 우리가 이 비밀을 생각해 보셔야 돼요. Мы должны хорошо подумать об этой тайне. 아브라함은 그리스도의 완전 답이 났을 뿐만이 아니고 마물의 상수리 숲을 도토리나무 거기에서 기도했던 사람이에요. Не только он покончил Христом, он был человеком, который вот молился у дубровы мамри. 제가 좋아하는 단어 마물의 상수리 숲을. И это есть то слово, которое я очень люблю. 그 지역의 행정 지역의 이름은 헤브론 땅. И это место, получается, было Хеврон. 갈렙이 유업으로 받았던 그 땅. Это та земля, которая, получается, Алев получил ответ. 아브라함, 이삭, 야곱 이 사람들의 무덤이 있는 그 와이프도 함께 있는 그곳 마물의 상수리 숲을 근처. Авраам, Исаак и Яков, и также, получается, то место, где вот рядом находилось это, получается, дуброва 그러니까 мамри. 아브라함은 복음 24, 기도 24를 누렸던 사람이에요. Авраам был тем человеком, который наслаждался молитвой 24 и благой вестью 24. 다윗의 언약궤 사상. Идеология Давида, Ковчега Завета, 완전 복음의 답을 낸 거예요. совершенно сделал ответ благой вести. 그래서 이제 이 다윗의 이 언약궤 중심이 뭐냐? И поэтому какой центр имел Давид в Ковчеге Завета? 이 Сердце такое. 다윗의 언약궤가 어디에 있었냐면 아비나답이라고 하는 사람 집에 있었어요. Ковчег Завета где находился? Говорится то, что он находился в доме Аминадава. 아비나답. Авинадава. 여기에 언약궤가 있었고 그 다음에 이 언약궤를 갖고 오는데 우사라고 하는 사람이 언약궤를 실은 그 술에 마차가 이 소가 날 때니까는 소 붙잡다가 죽음을 당했어요. И получается потом она оказалась, получается, у Оза. 그리고 이 언약궤가 이제는 오벳 에돔이라고 하는 사람의 집에 이제 가지요. А потом можно увидеть то, что Авинадома также оказалась. 언약궤를 이렇게 이제 이동을 하는데 우사라고 하는 사람이 죽으니까는 다윗이 두려워했어요. Ковчег Завета вот так, получается, продвигался, а когда человек умер, Оза, Давид боялся. 그러다가 오벳 에돔이 뭐 거의 어거지로 오벳 에돔의 집에
이 언약궤를 이제 맡겼단 말이에요. А потом, получается, в доме Аведара и ковчег завет был там находился. 근데 이 집이 복을 받는 거예요. Но этот дом начал получать благословение из-за этого. 그래갖고 다윗이 이제는 안심하고 기쁨으로 다윗 성으로 하나님의 궤를 가지고 옵니다. И потом с радостью Давид, получается, берет ковчег завета. С радостью. 춤추면서 Прям 이 언약궤를 радуясь, 이제 맞이하는 거예요. танцуя. 그리고 기쁨으로. С радостью скакал. 그리고 이 언약궤가 이제 다윗성에 들어오고 났을 때 다윗은 거기에서 번제와 화목제를 드립니다. И потом, когда оказалось ковчег завета у Давида, он сделал, получается, жертвы всесожжения. 이 그 번제는 불태운다고 그래갖고 번트 어퍼링이고 화목제는 그냥 펠로우십이에요. И также жертвы мирные и всесожжения он сделал. 자, 번제와 화목제, 예수님의 죽으심으로 인간이 하나님과 화목하게 되었다. 번제와 화목제. И также, получается, жертвы всесожжения и мирные жертвы. Получается, Иисус пролил кровь, и мы обрели мир. 자, 중요한 사실. Важный факт. 언약궤가 아비나답 집에 있든지 오베데돔의 집에 있든지 어디에 있든지 간에 다윗의 마음은 오로지 언약궤에 있는 그쪽. Где бы ни находился бы ковчег завета, у Авинадава или Оозы, всегда у него было, получается, зрение все на ковчега завета. 다윗의 24시는 오로지 언약궤. Внимание, и также 24 для него это было только ковчег завета. 드디어 다윗은 자기 소원대로 언약궤를 다윗 자기가 살고 있는 성으로 이제 왕궁으로 이제 갖고 오게 되죠. И наконец, как он хотел, получается, ковчег завета, она оказалась вместе с ним. 그래서 여기에서 이제 다윗은 이제 성전 건축에 대한 이제 꿈을 꾸게 됩니다. И потом, получается, Давид мечтает о строительстве 자, храма. 하나님이 모든 원수를 물리치시고 이제 다윗은 편안하게 왕궁에 있었어요. А теперь 쉬고 있습니다. Господь крестил всех врагов его, и теперь он в покое, Давид находится в покое, отдыхает. 이때 이 언약궤는 텐트에 있는 거예요. 휘장 가운데 있다고 그랬어요. Этот ковчег находился под шатром, тут говорится. 다윗은 지금 편안하게 궁에 있는데 보니까는 하나님의 언약궤는 저 비바람 몰아치는 저 들판에 텐트 안에 있단 말이에요. 휘장 안에 있단 말이에요. Давид в покое, очень уютно находится в храме, а вот этот ковчег завета находился под шатром. 이거를 안타까워하면서 다윗은 언약궤를 모셔둘 성전을 건축하게 되겠다. 이 꿈을 꾸게 됩니다. И ему было жалко на это, поэтому он начинает мечтать о строительстве храма, где он может поставить ковчег завета. 세 개 뜰이 있는 교회예요. Это есть 3 двора, церковь, которая имеет 3 двора. 237 치유 서밋의 성전입니다. Это есть храм 237 исцеление саммит. 하나님이 기뻐하실 수밖에 없는 마인드를 갖고 있는 거예요. Имеет такую идеологию, такие мысли, что Господь не может не радоваться этому. 자, 이때 하나님이 너무 기뻐하시는 거예요. И Господь этому очень радуется тогда. 와, 네가 그렇게 다른 소원을 갖지 않고 언약궤를 모셔둘 성전 건축에 대한 꿈을 꾸고 있구나. Ты не имеешь какие-то желания другие, а имеешь желание, чтобы построить храм. 그때 하나님이 이 플럭이라는 말이 이제 양떼, 소떼, 이제 떼를 말하잖아요. 양떼를 지키는 가운데서 내가 다윗을 내가 뽑아냈다라고 말씀하고 있어요. И тут Господь говорит то, что я взял тебя от стада овец. 그래서 이 다윗을 하나님께서는 이스라엘의 통치자로 이제 부르셨어요. И также он призвал его вождем народа Израиля. 여러분 양치기 목동하고 있는 거기에서 이미 게임이 끝나야 돼. 인생 게임이 끝나야 돼. Уже получается жизненная игра должна покончиться тому, то, что он когда пастил овец. 제가 어제 케냐 RU 개강 세미나 하면서 그 얘기를 했어요. Я вчера, получается, в RU Remnant University в Кении, я там говорила о лекции такой. RU 유니버시티가 아니고 Remnant University. Извиняюсь, Remnant University. 거기서 제가 어떤 얘기를 했느냐? Что я говорил там? 인생 게임이 있고 신앙 게임이 있다. Есть игра жизни веры, и также есть игра простая жизненная. 세상 게임은 끝까지 가봐야 승부를 알 수 있지만은 인생 게임과 신앙 게임에서
여기에서 승부를 결정지어야 된다. В жизненной игре ты должен до конца это пойти, а вот в жизни веры ты должен вот здесь уже сделать такое заключение. 그러면서 제가 기도 24를 얘기했습니다. И я говорил о молитве 24. 기도 24를 진짜로 한다면 인생 게임 끝난 거다. Если реально ты делаешь молитву 24, тогда и жизненная игра покончится. 그러면서 제가 이제 그 얘기를 했어요. И я также сказал так. 승리가 이미 확정된 거다. Уже успех уже гарантирован. 다윗은 양치기 목동할 때 이미 게임이 끝났어. Давид, когда уже пас овец, уже игра покончена была. 여러분, 우리 교회가 그렇게 돼야 돼요. Наша церковь также должна быть. 우리 아이들이 교회 아이들의 때에서 노는 거, 놀 때 이미 게임이 끝난 거다. Наши дети, когда будут просто даже гулять, играться, получается, в 3 дворах, уже игра должна 여러분, покончена 이거 이제 быть. 믿어지시잖아요. И 그죠? вы же верите же уже в это. 보좌화되어진 교회 아이들의 뜰에서 놀면은 끝나는 거예요. Достаточно просто даже гулять в 3 дворах, где это находится. 그래서 우리 뭐 컨테이너고 어디고 뭐 애들이 뭐 그래갖고 다 포기했어요. 빨리 포기하라고 했어요. И там думали насчет контейнеров, может, новые там что-то сделать. Я сказал, все, забросим. 근데 제가 바라기는 우리 애들이 좀 더 유리도 깨고 그래야 되는데 생전 유리는 안 깨요, 얘네들이. И я думал, может, они даже разбьют всякие стекла, но они даже не разбивают. 분명히 옆에 이 큰 유리도 깨고 막 이래도 상관없어요. Если даже разбьют, ничего страшного. 그런 냉장고 다 뒤져 먹고 막 그냥 온 천지 그냥 뭐 어질러 놔도 아무 상관없어요. Если они будут постоянно ковыряться и в холодильнике, если будут тут бардак делать, ничего страшного. 이미 게임은 거기서 끝나야 돼. Уже игра покончена с этим. 그렇다고 아이들에게 너무 윽박지르고 율법적으로 막 절대 그럴 필요가 없죠. И не нужно их учить там законничеством, там, преграждать что-то. 다윗은 양치기 목동 생활을 하면서요 이미 사자하고 곰을 이기는 비밀이 있었어. Уже Давид, когда пастил овец, уже у него была тайна, уже получается сражаться с львами. 저는 사자를 살아있는 사자를 내가 아무런 보호 장비 없이 5m 앞에서 봤어. И побеждать. Я даже вот лев, вот настоящий лев, за 5 сантиметров даже рядом очень видел. 그리고 살아있는 곰을 저는 직접 내 친구하고 미국의 오레곤주에 가갖고 곰 2마리를 잡아서 총으로. И также медведя, получается, с другом в Америке мы, получается, даже охотничали. 나무 꼭대기에 있는 곰을 이제 내 친구가 이제 총으로 쏴갖고 이제 곰이 떨어지는데요. 와. 진짜 지축이 흔들리는 거 있죠. 땅이 흔들리는 거 있죠. И он, получается, стрелял, и мы поймали его, и знаете, когда он упал, прям даже земля вот так тряслась. 그리고 제가 미주 랩넌 대회 첫 번째 제가 인도를 했거든요. 미주 랩넌 대회를 하는데 산에 이제 수영관에서 하는데 곰이 우리 숙소 쓰레기통 뒤지고 있는 걸 애들이 보고 막 기겁 막 소리를 질렀던 거예요. И тогда, когда даже я первую лекцию делал, получается, конференции в Америке, и тогда тоже мы увидели, как медведь, получается, в наших этих рылся помойках. 여러분 사자 직접 보면은요 무지무지하게 커요. Если реально посмотреть настоящего льва, знаете, он очень 그냥 большой. 뭐 큰 개 정도가 아니에요. Это не просто какая-то собака большая. 그래서 아프리카에 5 빅 애니멀 거기에 사자가 빅에 들어가요, 빅에. Когда в Африке говорят самые большие, получается, звери, топ-5, так скажем, это есть одна из них лев. 코끼리, 리마, 코뿔소 얘네들하고 같이 사자도 빅 애니멀에 들어간다니까요. 5 빅에 들어가요. Они такие же большие, получается, как и слоны и другие звери большие. 곰도요 얼마나 무시무시한데요. И медведь то же самое. 사자, 곰을 이기는 거는요 인간 힘으로는 그 다 거짓말이야. Победить льва либо или медведя человеческой силами это все вранье. UFC Ultimate Fighting Championship, UFC 세계 챔피언, 헤비급 챔피언이 사자 이길 수 있겠어요? Как вы думаете, даже чемпионат, который побеждает, получается, UFC, он что может победить, получается, льва? 뭐 날라가갖고 그냥 곰 목줄로 문제 될 것 같아요? И думаете, то, что он вот так прыгнет на него и задушит его? 한 방에 사망이에요. Сразу же он умрет. 그리고 사자가요 완전 우리 5m인데 5m 끝까지 거는 금방 날아와 갖고 정확하게 목을 물어요. И вот 5 метров, да, даже если лев будет стоять, он может просто запрыгнуть и просто вас укусить. 이미 다윗은 보호자의 능력을 체험하고 있었던 거예요. Давид уже наслаждался силой престола. 사자가 셉니까? 골리앗이 셉니까? Голиаф сильнее, либо лев сильнее. 여러분 게임이 끝났다는 거 이해가 되세요? Вы понимаете, что это означает игра покончена? 우리 아이들이 양치는 그 시절에 게임이 끝나야 돼. Дети, даже наши, если будут пасти овец, уже в этом периоде
должна игра быть 여러분 покончена. 여기에 제일 중요한 단어 내가 너와 함께 할 것이다. Здесь самое важное слово «Я пребуду с тобою 그다음에 везде». 네 모든 원수들 내가 다 물리칠 것이다. И также я истреблю всех врагов твоих. 여러분 우리는 원수를 물리칠 수가 없잖아요. Мы не можем истребить всех наших врагов. 그리고 위대한 이름을 만들어 줄 것이다. И сделаю имя великих на земле. 왜 이렇게 어마어마한 응답을 하나님이 주셨죠? Почему такой удивительный ответ и даровал? 그냥 한 가지 언약궤 모셔둘 성전 건축. Только из-за одного, от того, что сделает храм, получается, ковчега завета. 그리스도가 나타나는 교회. Церковь, где проявляется Христос. 그거 하나만 하면 돼요. Достаточно только это делать. 그러면은요 이것이 우리 후대들 응답으로 오게 돼 있어요. Тогда это придет ответом нашим 그래서 потомкам. 오늘 이 성경에 보니까는요 다윗에게 집중적으로 여기 12절에 보니까는 내 몸에서 날 내 씨 그랬어요. И тут даже в 12 стихе говорится, «Я произведу потомка из твоего рода 그 다음에 그의 나라를 견고하게 и утвержу его царство, 그는 내 이름을 위하여 집을 건축할 것이다. и он построит дом во имя мое». 내 집과 내 나라가 영원히 보존될 것이다. И получается, вечно утвердится, твое царство будет вечно. 내 위가 내 위를 스론이라고 그랬어요. 내 위가 영원히 견고하게 될 것이다. «Я утвержу престол царства его навеки», говорит. 여러분 그렇다니까 이게 그러니까는 이미 응답이 되는 거예요. Это уже получается, заранее 미리 ответ 응답이 되는 получается. 거죠. Заранее ответ получается. 그러면서 여기에 다윗이 하나님 앞에 감사하는 기도를 합니다. И тут Господь молится молитвой 그 благодарения. 감사하는 기도가 18절부터 29절까지 있어요. Тут говорится об этом с 18 по 29 стихи. 감사의 기도는 하나님의 주권 이거를 감사하는 거예요. Молитва благодарения, это означает, он понимает Божий суверенитет, 하나님의 통치, Божье, получается, руководство. 하나님의 인도하심, Божье, получается, руководство, он это принимает. 하나님의 구원. Божье спасение. 여러분 다윗은요 벌써 보좌에 계신 하나님하고 통하다 보니까는요 하나님의 주권과 통치와 인도와 구원에 대해서 정확히 알고 그거를 감사하는 기도를 하는 거예요. Так как он понимает и имеет взаимоотношения с престолом, поэтому он принимает и также видит Божий суверенитет, Божье руководство, Божье также его, получается, принятие, и поэтому он благодарит его за это. 그래서 저도 지금 저 기도 24 하면서 저는 지금은 진짜 하나님의 주권을 고백하고 있습니다. И я сейчас делаю молитву 24, я действительно также принимаю Божий суверенитет. 그리고 하나님의 보좌를 움직이는 기도. 저는 이것만 합니다. И также я делаю молитвы, которые действительно движет престол. 그래야 하나님 나라의 일이 일어나요. Тогда будет происходить дела Божьего 하나님 Царства. 나라의 일이 일어나야 사탄을 꺾을 수 있습니다. Должны происходить дела Божьего Царства, чтобы сокрушить дела 하나님 сатаны. 나라의 일은 반드시 보좌로부터만 나오는 거예요. И Божье Царство происходит непременно через Божий престол. 그러려면은 보좌에 계시는 하나님하고 마음이 잘 통해야 돼. Тогда вот должно быть взаимопонимание с Богом правильное. 보좌에 계시는 하나님 보실 때, 야, 참 내 마음에 든다. 참 내가 든든하다. 내가 자랑하고 싶다. 이런 사람 되면 돼요. Достаточно быть таким человеком, когда Бог на своем престоле говорит то, что Он мне нравится. Я действительно, Он человек по сердцу моему. Я хвалюсь 거기에 Ему. 인간의 잘나고 못난 거는 조금도 부족하지 않습니다. 조금도 필요가 없어요. И тут даже не нужно там то, что ты крутой или не крутой, или хорошо что-то делаешь, что вообще даже ни 내가 на 아무리 секунду не 그동안 нужно. 죄를 많이 지었어도 전혀 하나님께 문제되지 않습니다. Даже если там все грехи, которые мои были, она даже не будет ничего сравнить с 하나님이 этим 마음에 всем. 든다면 할 수 없는 거예요. Если 그죠? Богу нравится, тогда ничего не 하나님 поделаешь 마음에 с 안 этим. 들면 아무리 잘해도 안 돼. Если Богу это не нравится, как бы ты ни старался, не получится. 근데 하나님은 언약궤를 모셔둘 성전 건축의 꿈을 꾸고 있는 다윗을 너무나 기뻐하셨던 거예요. Но Господь очень радовался Давиду, который постоянно мечтал о строительстве храма ради ковчега завета. 하나님은 착한 사람을 기뻐하지 않습니다. Бог не радуется человеку, который добрый. 착한데 지구상에서 가장 악할 수가 있어. Он может быть добрый, но он также может быть самым злым человеком на этой земле. 그냥 보면은 와, 저 사람 참 괜찮다라고 생각했는데 이 아주 이 악질
깡패, 양아치들보다 더 악한 사람들이 되게 많아요. И вроде бы кажется, что этот человек вроде бы нормальный, но он же также и может быть самым худшим бандитом, так скажем. 살인자들 가운데 사형당하는 사람들 교도관이 직접 이제 그 관계돼 있는 사람 고백하는 데 보니까는요. 그렇게 순하고 착할 수가 없대요. И даже люди, которые, получаются, в тюрьме, которые, у них смертельная казнь, и там говорят то, что они, вот, получаются, такие очень простые и очень добрые даже. 근데 교회는 착하라고 가르쳐요. Но церковь учит что? Чтобы делали добрые дела. 세상의 학교 교과서에도 착하게 살아야 된다라고 가르쳐요. И даже в школах, даже в образованиях постоянно учат, 근데 чтобы были 착하게 사는 게 добрыми. 하나님하고는 전혀 관계가 없어요. Но это нет никакой взаимоотношения с Божьими делами. 왜냐하면 착하게 사는 거는 좋지만은 착해 갖고는 사탄을 이기지를 못해. Добрые дела — это хорошо, добро жить, но это ты не можешь победить сатану. 착한 삶을 가지고는요 하나님을 기쁘시게 해드릴 수가 없어. Доброй жизнью ты не можешь радовать Господа. 종교는 그거를 강조하겠죠. Религия будет 근데 акцентировать на 우리는 это. 종교가 아니란 말이에요. Но мы же с вами не религия. 오늘 다윗의 이 말씀을 보시면서 우리가 뭘 붙잡아야 되는지 이거 잘 알아야 돼요. Смотря на это слово Давид, мы должны правильно понимать, за что мы должны ухватиться. 그리고 우리가 기도를 하기는 하는데 바른 언약을 붙잡는 게 중요하잖아요. Мы молиться-то молимся, но нужно же ухватиться за правильный завет. 바른 언약을 붙잡지 못하면은요 모든 게 다 헷갈려요. Если не ухватишься за конкретный и правильный завет, тогда остальное все будет как будто колебание в 그래서 этом. 하나님이 기뻐하시고 하나님이 세계복음화에 사용하신 사람들은 공통점이 하나님이 가장 중요하게 보시는 것을 잘 붙잡은 거예요. Особенная характеристика тех людей, которым Бог радовался и которые Бог благословлял, это, получается, те были люди, которые держались за правильный завет. 오늘 다윗의 응답이 여러분들 응답 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Во имя Иисуса Христа благословляю, чтобы ответ Давида, чтобы было вашим ответом. 하나님 오늘 말씀을 주심을 감사드립니다. Господь, мы благодарим за то, что Ты нам даровал Слово. 윤리나 교훈이나 인간의 의의 말씀이 아닌 것을 믿습니다. Мы верим в то, что это никакая этика или какие-то там какие-то образования, это есть Божье Слово. 내가 뭔가 열심히 해서 내 노력과 방법으로 하나님의 일을 하는 것이 아님을 알게 하심을 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты нам дал понять то, что не своими силами, не своими трудами это все мы делаем. 오직 그리스도 하나님 나라에 집중하게 해 주시옵소서. Дай нам только сосредотачиваться на Божьей Царстве. 오로지 성삼위 하나님께만 집중하는 나만의 한적한 시간을 갖게 해 주시옵소서. Дай мне постоянно сосредотачиваться на Тебе и иметь такое время очень комфортное, чтобы сосредотачиваться на Тебе. 아브라함과 다윗과 같이 하나님이 자랑하실 만한 우리 성도들 되게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы наши прихожане были такими же людьми, как Авраам и Давид, которым Ты бы мог хвалиться ими. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебя молились. 아멘. Аминь.